Так, вот такой у меня, девочки, мальчики, видон. Вот в шляпке в такой. Вот у меня волосы уже выросли. Я их накрутила. Из блондинки вообще в капитальную брюнетку превратилась. Дальше. Что у меня за кофточка? Кофточка, кофточка, кофточка. У меня DKNY. Очень хорошая фирма джинсовая такая для джинсиков специально. Тут вот такая вот байда, видите? Вот такая вот штучка тут на веревочке, как бы очень красиво. Но это, как всегда, Тифани. Другого не имеем. Вот тоже Тифани. Другого нет. Что есть, то носим. Есть мало, но красиво. Так, что дальше? Дальше у меня вот такие вот э, очень классные с манжетиками э, как их называть, бермуды, что ли, да, бермуды, бриджики. Вот, это что за фирма? Это Ли Купер, это моя сестричка, привезла мне с Израиля 4 года назад. Да, 4 года назад. Вот такая вот вещь, очень хорошая. Ношу с удовольствием, тоненький ремень сейчас модный, я вот одела. Дальше у меня вот такие вот, вы видели уже там на фотографиях есть на море, тоже уже года 3-4, не знаю. В общем, у меня все держится долго, я все сочетаю, получается модно. Вот это тоже Тиффани, тоже Тиффани, 96-й год коллекции, кстати, кстати, очень сейчас актуально. И это тоже Тиффани. И тоже, по-моему, 96-й год. Здесь 1887, это не смотрите, это 1887, это они созданы были в этом году. А коллекция, там тоже написано коллекция. А, это проба. Ну, в общем, коллекция тоже, они, кстати, пишут иногда, какой год. И вот, в общем, вид получается вот такой. Сумочка моя вот такая вот. Беленькая, там кстати, блесточки какие-то просматриваются. Это брала зимой, специально для лета были скидки хорошие зимой. Ну и все, все. Я вас всех люблю. С вами ваша Катя. Вот мой аутфит на сегодня. Пошла.